Итак, всем привет! Сегодня меняем сайлентблоки в нижнем рычаге. Сайлентблоком 7 кирдык. Надо менять. Соединили съемник, пробуем присвоить сайлентблок с подрамник. Так, снимаем приспособление. Сайлентблок у нас вот он практически вышел. Так, снимаем приспособление. Кручиваем стойки стабилизатора. Ставим стойки стабилизатора, меняем на новые, хоть и старые, вот оригинальный мазовский сайлентблок. Подрамник приспустили, вставляем новые сайлентблоки переднего и нижнего рычага. Вот он выходит наш сайлентблок, а точнее его остатки. Так, этот сайлентблок готов. Сайлентблоки появляются.